Ну что скажешь, в целом эта модель оставляет очень приятное впечатление, у нее реально классная динамика. Немножко еще надо привыкнуть к управляемости и, может быть, добавить пару опций, чтобы за рулем не было так холодно. Но учитывая, что вся эта история полностью отечественная, эмоции сугубо позитивные. Нет, мы не сошли с ума, и это не веловести, и даже не тест-драйв. Это сюжет про то, как крайне талантливые, если не сказать одаренные люди, делают удивительные вещи, которые, к сожалению, должного внимания, как правило, не получают. Это Евгений Дуюнов, а это электровелосипед, двигатель которого в теории позволяет развивать скорость до 250 км в час. На одном из развлекательных ресурсов в интернете про него писали, мол, в Якутии собрали чудо-велосипед с космическими характеристиками. На самом деле разгоняли его максимум до 100, пока что. Да и географически немножко ошиблись. Дело происходит в Зеленограде, в нескольких арендованных помещениях бывшего НИИ. Начали мы заниматься мотор-колесом 4 февраля 2015 года. Появилась идея реализовать наши наработки в товаре, который был бы доступен каждому потребителю. Потому что мы уже имели опыт создания приводов для электромобилей. Ну и постепенно сформировалось понимание того, что надо сделать то же самое для двухколесных транспортных средств. Совпадение в фамилиях не случайное. Дмитрий Александрович – отец Евгения. Изобретатель, разработчик, руководитель проектов. В общем, мозговой центр этой небольшой фирмы под названием АСПП. Асинхронное мотор-колесо – это именно его рук и головы дело. Синхронные двигатели, они применяются везде в промышленности. Везде. Но в транспортных средствах ранее не делали. Почему? Во-первых, сдерживало отсутствие силовой электроники, с помощью которой можно было бы создавать из постоянного тока перемен. Это первая причина. Разберемся по порядку. Во-первых, что вообще такое асинхронный двигатель? Вот как он устроен вкратце. По обмоткам пускается ток. При переключении фаз поворачивается поле и поворачивается вектор магнитной индукции. У синхронной установки ротор поворачивается с той же частотой, что и результирующий вектор магнитного потока, создаваемый статором. В асинхронном двигателе ротор вращается медленнее, а вместо магнитов тяговый момент создается коротко замкнутыми витками. А теперь о второй причине, собственно, в которой и заключается инновация изобретателя. Дело в том, что все попытки сделать асинхронный мотор-колесо терпели неудачу, потому что двигатели со стандартными обмотками, они обладают низкими пусковыми моментами и низкой удельной мощностью. Мы же разработали новый тип обмотки, который позволил даже у стандартного двигателя при замене стандартных обмоток на наши получать высокие пусковые моменты, меньшие пусковые токи и высокий момент. Поэтому вот и родилась идея, что попробуйте на мотор-колесе. Без должной подготовки понять сложно, но объяснить попробуем. Существует два наиболее распространенных вида обмотки. По форме они напоминают треугольник и звезду. Собственно, так они и называются. Дуюнов и его коллеги решили эти два типа совместить. Получилась так называемая славянка. Она-то, собственно, и позволяет получить характеристики электромагнитного мотора, которых ранее не было. Назначение у разработки самое широкое – от автомобилей до тяжелой военной техники. Такие двигатели энергоэффективны, долговечны и недороги в производстве. На четырехколесном транспорте технологии уже испытывали. Все прошло успешно. Настолько, что секрет инноваций даже хотели украсть. Не мудрено. С обмотками Дмитрия Дуюнова характеристики двигателя превосходили последние разработки Теслы. Да еще и на какой машине все это было установлено. Запорожец создавался Сергеем Вильчевским с Одессы. Он сделал Запорожец за 1 месяц. Взял, купил, сделал. И сделал его настолько удачно, что по дальности пробега, по скоростному режиму он смог выступить в пробеге Киев-Монте-Карло. Причем он шел, не уступая всем другим автомобилям. Мало того, он дошел до финиша. И несмотря на то, что 2 этапа было аннулировано, потому что там достаточно неплохие результаты он показал. И что он приезжал к назначенному месту, а там не оказывалось зарядки. И вот он на одной зарядке проходил 640 километров.
потом эту машину просто слегка протаранили во время стоянки. Надеялись, что чинить будут там, где обслуживаются остальные автомобили, то есть где будут все условия для детального изучения и копирования технологии. Но на уловку ребят не попались, все секреты благополучно увезли с собой домой. Еще бы, для автопрома история более чем интересная. Помимо экономичности и долговечности, речь ведь идет о возможности построить автомобиль с 4 ведущими независимыми колесами, со всеми вытекающими преимуществами. Но мы вернемся к нашему велосипеду. Его привезли на выставку «Эко-неделя». Реакция посетителей была предсказуема. Такой двухколесный транспорт хотели бы многие. Интересовались, когда выйдет, где можно купить и сколько будет стоить. Да и в интернете потенциальные клиенты готовы приобрести такой хоть сегодня. Казалось бы, спрос есть, в чем тогда загвоздка? Говорить о серийном производстве, массовом производстве пока что сложно, потому что люди хотят, люди спрашивают. Но хочет ли промышленность этим заниматься? Те же самые производители велосипедов, те же производители двигателей. Где они? Но тем не менее, есть небольшие предприятия, есть все равно определенное количество промышленников, производственников, которые хотят. И задача очень простая – найти этих людей. Другими словами, сама инновация вопросов не вызывает. Даже как продавать велосипеды здесь прекрасно знают. И это при том, что компания занимается не транспортными средствами, а исключительно технологиями асинхронного двигателя. Просто пользоваться ими не спешат. И тут даже не столько экономические нюансы, сколько элементарная бюрократия. Противоречие в чем? Конструктора могут, разработчики могут, но не хотят. Почему? Классовая борьба. Они говорят, зачем вот есть хозяин, мы ему принесем деньги, он с нами не поделится. Зачем мы за одну и ту же зарплату будем делать ту работу, которая отнимет у нас время и так далее, и так далее. А хозяин, он живет в другом измерении. Он на Олимпе, люди на земле. Поэтому здесь возникает противоречие. Одни не хотят, другие не могут. Но, несмотря на это, велосипеды с технологиями Дмитрия Александровича все же должны появиться. И если так, разумно спросить, сколько все это будет стоить. Я могу говорить только о себестоимости. Судить. Но если я сейчас озвучу себестоимость, мне будет тяжело договариваться с теми, которые будут заниматься продажами. Одно можно сказать наверняка и однозначно, что это будет серьезно дешевле, чем с постоянными магнитами. Я думаю, до получения ответа на этот вопрос уже не так много времени осталось. И в ближайший месяц, я думаю, мы сможем озвучить эти цифры. Ну а пока переговоры идут и технологии не стоят на месте. Пускай подкованные в бизнесе, но все же в первую очередь это изобретатели. Сейчас, например, они занимаются созданием собственного контроллера, устройства посредника между асинхронным двигателем и колесами. Разумеется, все за собственный счет, то самое микрофинансирование. А еще есть своя технология для производства более емких, эффективных и безопасных аккумуляторов. И еще десяток другой суперперспективных ноу-хау. Но это уже, наверное, другая история.